mit Hassan und Ali auf Schnaps und Bacardi zu einer 80er Party. Ich fang an, geht bam bam bam. Beste Ware aus Amsterdam. Easy easy, tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Что делает? Блин. Как он так сделал? Сука, блядь, пидорас ебаный, чё ты, блядь, останавливаешься-то, ёб твою мать, а? Ёбаный ты козёл, сука! Второй момент – это ситуация на сырьевых рынках, потому что мы видели, что на нефть превысили уровень $50 за баррель и сохраняется на текущем. Уже без картов включить, было большое желание. Ёперный театр. Вот это да. Катится еще колесо. Ну вы тут держитесь, всего вам доброго. Хорошего настроения. Успели на этот самый пожар. Лицо аккуратненько. Ёбаный рот. Сука! Сука! Есть. Ох ты, блин. Хуя себе. Остановимся. Конечно. It's fucking June, bitch. What the hell's wrong with you? Oh, we got a fucking ginger. Oh, we got a leprechaun. Oh, Oh, what the fuck? Oh, Hell is that?
Заебись, Новый год, блядь. Тихо, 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 тихо. Все спокойно? Главное, что человеку дает возможность оставаться в том. О, блядь, нихуя. Мы понимаем, что пенсионеры, ветераны, Ёбаный это еще в не рот. одиночество. А когда есть... поле шоферской, разлучница дорога, пошла на конкурсе. Внушает почему-то страх оскорбить